Где-то 8 дней. Вот, и в машине ночевали, там это самое, и все. Смертником надо быть, чтобы поехать. Да я потом понял, что во все. В Аймиконе было 60. Вот Аймиконский район, вот эти выхлопные газы, они стелились, понимаете? Просто невозможно. Потом я когда понял, что я такое мог Андрей, ты сотворить. скажи, когда ты плюнул, уже вот твой этот плевок долетает уже камнем. Да, это точно. Ждали мы машину, мне купили билет на самолет, ну я там 2 дня жду, прилетаю, вот, день-другой побыл дома, вот, прихожу на работу. Я говорю, ну как? А машину с Магадана должны были отправить на участок, ну где там бурозрывную работу занимались. Это такой КамАЗ с лебедкой, как в лаборатории. Он говорит, это ТО сделали. Говорит, 73 километра от Магадана отъехали и сломал. Я говорю, блин, я 3200 проехал. Значит, судьба тебя уберегла сломаться. Это как раз было в тот год, когда, помните, этот метеорит. Челябинск. Да. Курский. Так что это, я думаю, я себе потом говорю, боже, как я на это решил? Да мне качать тут. Он мне только рассказал, я вообще у меня волосы зашили. Как ты поехал там? 40-градусный мороз через Колымский тракт, это вообще самоубийца. Да. Чуть Да, что с машиной, что-то сломалось, все, ты смертник сразу. это точно. А он прошел, видать, судьба уберегла его. Да.